Главное попасть. Игорь за работой. Любимой. Вот любит дрова колоть. Особенно дубовые. В прошлом году деревья пилили. Они натаскали тюлек себе. А сейчас колотят. Ап! Вот такая дрова. Вот аппарата Фискарс нет, да? Да, колун должен быть. Фискарс. Только Фискарс. Колен для камина. Поэтому нужны крупные. Ну все, наверное, уже хватит.